некоторые в Египет ездят. А зачем? Когда здесь такой свежий воздух, не жарко, совершенно нету пыли. Можно на кайте покататься, попрыгать. И это все сразу на следующий день после Нового года. Ребята вон прыгают, катаются. Просто великолепно. Настроение бодрое. Вода отрезвит любого. Можно пить чай, кофе. Вообще супер. Ну как, Женя? А? Зачем?